Дождливый день. Стянуло небо пеленою, дождинки сея под собою. По окнам льется водопад, размыто виден палисад за стенкою за водяною. Порывный ветер дует злобно, деревья разлучав с листвою. Такую скучную порою все кажется вокруг холодным. Взглянув в окошко взглядом мрачным, оно мне кажется невзрачным. Все дремлет будто сном природным, и с крыш домов бежит потоком водным, как будто речкою прозрачной. Но дождик кончился вдруг резко, я отодвинул занавеску, и, насладясь закатом красным, я понял вдруг: все то, что кажется нам мерзким, в минуту может стать прекрасным.